Главной причиной того, почему я обратился в эту клинику, это стал мой невозможный храп, который мешает всем окружающим и даже моему домашнему животному. В поисковике был забит, скажем так, поисковый запрос подрезание небного язычка хирургическим способом. И по результатам, по-моему, было 5 или 6 клиник, которые выдали на первой странице. Соответственно, были открыты вкладки каждого из предложенного сайта, и в чате с администрацией каждой из клиники я пообщался, и только в Цертусе мне ответили грамотно, правильно, и то, что я хотел услышать. У меня было желание сразу после консультации сказать, давайте вот режем вот сегодня, и все, я побежал, потому что действительно видно, что человек профессионал и знаток своего дела. И очень положительные впечатления на самом деле, пока никакого нарекания, даже малейшего нет на уровень обслуживания. Все на высочайшем уровне, все очень приятно, все чисто, тепло, уютно, опрятно. Ну, то есть вот не страшно приходить, что-либо делать, здесь можно спокойно приходить. Первые волнения у меня утром были, они полностью развеяны в нахождении здесь. Я Журавель Алексей Юрьевич, лор-врач медицинского центра «Цертус». Сегодня нами выполнялось уменьшение храпа, а именно мы делали уменьшение неба с целью того, чтобы небный язычок не мешал дыханию, не было сонного апноэ, то есть человек адекватно себя чувствовал во сне, высыпался и не мешал, скажем так, другим. Все прошло, я так понимаю, по словам врачей и по моим ощущениям, удачно, доволен, спокоен. Уход каждые 5-10 минут прибегает, спрашивает, как дела. То есть никто тебя не бросил, никто тебя не забыл. Самое главное, уход, максимум ухода, максимум внимания, что очень приятно. Я думал, будет тяжелее, будет сложнее, страшнее. А так все в порядке, лежу, смотрю кино. Спасибо Цертусу, спасибо врачам. Очень приятная клиника, буду всем рекомендовать. Уже знаю, мой друг уже на операцию записался здесь, еще и брат. Поэтому это даже не реклама, просто как рекомендация, ребят. Пользуйтесь услугами Цертуса.